Всех приветствую на своем канале, дорогие друзья! Сегодня мы с вами погадаем на чае. Очень интересное, правдивое гадание. И мы посмотрим сегодня такой вопрос. Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, какие ситуации, события, что кто на вашем пороге. Кто к вам спешит, кто к вам торопится. Итак, если вы готовы, давайте тогда с вами начинать смотреть. А вот здесь уже очень интересный такой момент. Что у вас на пороге слезы? Слезы, но эти слезы радости, слезы счастья. Это, знаете, даже вот пример приведу. Это слезы тогда, когда что-то произошло, чего очень хотела ваша душа. Да? То есть какое-то событие, ситуация, может быть, именно то, на что вы очень сильно надеялись, хотели получить, да? Может быть, увидеться с кем-то, либо заполучить что-то. Вот именно, знаете, как каждой клеточкой своей души. И вот эта ситуация, события заставит вас, ну, скажем так, испытать слезы счастья, слезы радости. Это однозначно. Следующий момент, смотрите, здесь вы будете первым, вы будете в чем-то первым. Либо здесь идет как некая конкуренция вас еще с кем-то. Может быть, это, например, вы будете наблюдать, да, за какой-то игрой, к примеру, да, может быть, ваши дети где-то будут участвовать, может быть, вы сами будете участвовать где-то, либо это может быть в прямом смысле как некая конкуренция вас и еще другого человека. Но я вижу, что вы будете первыми, вы будете первыми. Я не знаю даже в какой-то сфере, да, в чем, но тот, кто замахнулся на вас, как говорится, да, будет очень сильно отставать. Либо, знаете, ситуация, когда вы можете быть уверены в том, что вы делаете, да, вы себя чувствуете уверенно, все у вас хорошо, вы знаете то, что вы на правильном пути, а человек, например, мог вас отговаривать от чего-то и говорить то, что, может быть, на какую-то должность я больше подхожу, а ты ничего не стоишь, к примеру, да. Так вот здесь как будто бы ситуация, когда попытаются вам якобы продемонстрировать, да, то, что вот я этого заслуживаю, я этого достойна, либо достоин, но по итогу окажется, что это лишь пустая болтовня, а вы будете победителем, да, вы опередите, может быть, соперника своего, либо конкурента, я уж не знаю здесь у кого, в какой сфере, но однозначно вы здесь будете на коне. Так, дальше. Смотрите, такое чувство, как необходимо, как заполнить какие-то пробелы вам. Заполнить пробелы. Ситуации, какие-то вопросы, которые не решенные у вас сейчас есть, вы начнете с легкостью с этими вопросами, задачами справляться. Но будьте готовы к тому, что вам будет помогать какой-то человек. Может быть, это кто-то из вашей семьи, из родных, из близких, может быть, это друг, может быть, это специальный какой-то человек, который помогает, да, и оказывает помощь другим людям. В любом случае, те вопросы, где у вас есть как некий пробел, да, как пауза, либо сложная задача, для вас, именно то, что вам может быть не по силам, вам будут помогать. Вот отсюда вы уже испытаете и эмоции, и какие-то нервы, стрессы, но по итогу все у вас будет хорошо. Также хочу вам сказать, то, что у вас на пороге здесь какие-то мелкие деньги. Но это также может быть как и расходы, да, так и какая-то прибыль. Но это нам чашечка подсказывает то, что у вас не будет больше трат, чем заработка, например, да. У вас как-то все будет вот умеренно, да, и траты будут, и прибыль будет. Вот и все. Так, что у нас здесь еще? Новый человек. Что стучит, кто стучит, да, новый человек в вашу жизнь стучит. И вы скоро получите возможность этого человека увидеть. Может быть, у вас уже есть с кем-то знакомство какое-то. Это не обязательно именно с противоположным полом. Это может быть кто угодно. Это может быть и женщина, и мужчина. Но в любом случае здесь какой-то новый человек. Новый человек, с кем у вас может зародиться, ну, скажем, как дружеские отношения. Возможно, даже этот вам человек чем-то поможет в вашей жизни в дальнейшем. Ну, вот идет человек, конечно же, с какой-то пользой в вашу жизнь. Так, хорошо. Дальше. Так. По прошлому. Что у нас по прошлому? Во-первых, у кого-то могла быть как некая поездка, дорога, но это не путешествие далекое, да, а это где-то по городу. Возможно, даже, знаете, как усталость от какой-то дороги могли ощущать, испытывать, может быть, даже сейчас, именно на этот момент. Но в любом случае здесь я вижу, что была какая-то дорога. Какая-то тяжелая для вас, может быть, эмоционально тяжелая. Но как-то тоже в прошлом, это позади. А у кого-то была встреча со старым знакомым. Смотрите, какая большая голова собаки. Как будто бы встреча, разговор с человеком старше вас. И такое чувство, как крупнее вас у кого-то.
Также какая-то некая туманность могла быть в вашей голове. Знаете что? По недавнему прошлому, то есть это могло быть и вчера, и позавчера, вот несколько дней назад, да, что я здесь вижу? Здесь я вижу, как будто бы какие-то мысли могли просто затуманить ваш разум. И эти мысли, они не полезные именно для вас, не полезные. Вы можете это понимать, осознавать, но как будто бы ничего поделать с этим не могли. Могли столкнуться, возможно, с какими-то ситуациями для вас неприятными, запутанными, то, что вот заставило вас как задуматься, да, и тем самым притянули к себе как ну, что-то ненужное, понимаете как? Оттуда и ситуация такая, когда мое состояние здоровья как бы непонятное, да, вот ни туда, ни сюда, как говорится, ни рыба, ни мясо. Вот, ну по недавнему прошлому вот так. Вот такая чашечка у нас получилась, давайте смотреть. Ух ты, смотрите, здесь у вас стучит, гремит, на пороге стоит. Но здесь уже гремит. Какая-то новость к вам. Очень внезапно, резко получаете новость. Эта новость идет от ваших родных и близких. Новость. Внезапная, резкая новость для вас. Также здесь я вижу, что кто-то попытается довести какое-то дело до конца. Но давайте так, это не то чтобы дело, а это как-то связано с вашими желаниями, с вашими надеждами, с вашей мечтой. Такое впечатление, что вы не опустите руки, пока не добьетесь своего, именно того, о чем вы думаете, и то, чего вы очень сильно желаете. И я здесь вижу, что вы свое заполучите. Другими словами, то, о чем вы мечтали, вы думали, вы это не получите, получится все наоборот. Вы это заполучите гораздо быстрее, чем вы думали. Вот это точно. Так, у кого-то здесь прям, знаете, как будете копать. Либо будете искать какую-то информацию о ком-то, о чем-то. Либо это может говорить этот образ о том, что вы будете в ближайшее время, да, то есть что стучит, гремит, как работа, очень тяжелая работа, физически тяжелая. Либо вы будете самостоятельно справляться с чем-то, но для вас она идет какая-то тяжелая, либо на каком-то начальном этапе тяжелая работа, но вы с ней справитесь. Просто потом будет состояние такое вообще никакое, да, тяжелое, необходимо отдохнуть, передохнуть. Знаете, у меня такое впечатление, что сидели, ничего не делали, да, а в ближайшее время приходится решать какие-то вопросы. Может быть, это работа какая-то взвалится на вас, может быть, дела какие-то по дому, но это именно то, что необходимо делать, какую-то работу выполнять. Вот так вот. А у кого-то идет просто как будете искать о ком-то информацию. Вот прям пока не докопаетесь до истины, вы не остановитесь. Такое впечатление. Так, стучит, гремит, на пороге стоит человек. Знаете, что вот почему-то прилетела такая мысль в голову, просто увидела здесь вот женщину, мужчина уходит. Знаете что, здесь если кто-то из вашей жизни вот действительно проявляет некое безразличие, да, не держите человека, вы ничем не сможете удержать человека, который не хочет быть рядом с вами. Я буду говорить именно так, потому что я думаю, что каждый из вас услышит, это коснется его, да, или нет. Потому что здесь четкая такая ситуация, когда женщина очень такая энергичная, активная, женщина, которая, знаете, как хватает быка за рога. Вот. И такая женщина, она как будто бы вот за мужчиной все, да, пытается быть ближе. Но здесь четко нам показывает чай, то, что мужчина, он как в прошлом подзавис, все. То есть оттуда его вытаскивать, ну, нет смысла, потому что человеку там хорошо. И поэтому здесь на вопрос, что стучит и что гремит, скорее всего, как расхождение, будут расходиться ваши мнения с кем-то, да, интересы. То есть такое чувство, что судьба будет делать все так, чтобы вы поняли, то, что вы с каким-то человеком вам не по пути, поэтому вас будут разделять. Вы в одну сторону, он пойдет в другую сторону. Это для кого-то, но не для всех. Ух ты, какая мышка у нас здесь, смотрите, прорисовалась. Мышка. Ну что, какие-то неприятные разговоры, либо вы услышите о близких, то есть от близких, да, кто о вас что говорит, потому что здесь как затаилась мышка, человек, который, знаете как, вот очень тихо сидит, наблюдает, выслушивает какую-то информацию о вас, либо наблюдает за вашей жизнью, а о себе, знаете как, ничего не говорит. И также здесь может вести как некий человек из вашего близкого окружения, вести как некое наблюдение именно за вами, да, как будто бы сканировать вас. Потому что здесь человек пытается быть как незаметным, чтобы вы не заподозрили, кто именно этот человек. Однозначно здесь есть какая-то своя выгода в отношении вас, но просто имейте в виду то, что в ближайшее время такой человек может постучаться в вашу дверь. Вот, и вам же во благо меньше рассказывать что-то о себе. Вот и все. Вот и все. Так. У кого-то здесь идут как какие-то потери.
Знаете, что вы здесь можете в какой-то суете, беготне, куда-то будете, возможно, опаздывать, да, но как будто бы вы в каких-то действиях, скорости вы можете что-то потерять, какую-то вещь маленькую. Вот, будьте просто бдительны. Может быть, это даже и деньги будут. Но для вас просто как предупреждение, прежде чем куда-то бежать, выбегать, да, перепроверьте, все ли у вас на месте, чтобы все карманы были закрыты, потому что здесь идет как потеря какая-то. Вот не то, чтобы потеря человека там, да, нет. Здесь я говорю именно о какой-то вещи, когда вы будете где-то суетиться, бегать. Так. Корабль, смотрите, ветер крутых перемен, ярких перемен вас ожидает. Однозначно здесь какие-то события будут сейчас происходить в вашей жизни, как вы вступаете на какой-то спокойный, светлый путь. Это может касаться вас, вашей семьи, ваших родных, с кем вы проживаете на момент просмотра. То здесь какие-то хорошие сообщения, известия о вас, либо же о ваших родных и близких. То, что у кого-то начались какие-то приятные перемены, что-то поменялось. И уже не так, как было, да, а что-то хорошее произошло. Новости, которые порадовали ваших родных и близких, будут делиться с вами. В общем, здесь я вижу, что как в какой-то дороге, либо вы можете узнать, либо получить звонок, сообщение, что у кого-то какие-то перемены благоприятные начались в жизни. Так. Здесь я увидела очень раздраженного человека. Стучит, гремит на пороге стоит. Знаете, я здесь увидела образ человека, опустошенного, одинокого человека. У этого человека либо... Я понимаю, что у каждого есть душа, да, но как будто бы человек потерял интерес к жизни. И этот человек, он настолько плохо выглядит, что он будет изливать как некую агрессию в вашу сторону. Я не могу сказать, кто этот человек, но здесь у меня число 5. Либо пятерка это говорит о его дне рождения, либо месяце этого человека, либо в течение 5 часов, либо 5 дней этот человек начнет себя очень агрессивно проявлять, и вы потом поймете, кто этот человек. Потому что здесь от какой-то боли человек агрессивный, от того, что все в жизни рушится, все не так, как человек планировал. Очень много агрессии, очень много, почему-то крики и большой рот. Знаете, как будто бы человек много говорит, либо много гадости будет говорить. К сожалению, но я это увидела. Так, что у нас здесь еще? Очень красивую розу я увидела. Роза нам это говорит о прекрасных событиях, о романтике, о любви, о каких-то подарках, сюрпризах, да, как и от каких-то людей, так и от судьбы, в принципе, потому что здесь роза нам говорит о том, что здесь начинается у вас какой-то благоприятный период вашей жизни. Если у вас давно не было счастья, радости, то вы в скором времени это испытаете. Для вас это будет нечто важным и нужным моментом, как будто бы, знаете, в нужный момент вы получаете в свою жизнь какое-то счастье, вот в нужный момент, после чего ваша жизнь начинает кардинально меняться. Может быть, о чем-то вы узнаете, может быть, это у кого-то касается сферы отношений и любви, то здесь вообще будет все хорошо, как будто бы лишь чувства ваши будут усиливаться. Если у вас нет никого, скорее всего, это может говорить о знакомстве с человеком. Но предупреждение, слишком не возлагайте больших надежд. Почему? Потому что человек может носить маску. Не перепутайте, кто к вам идет для каких-то определенных моментов в вашу жизнь, а кто идет действительно для отношений. Может быть, этот агрессивный человек и есть тот, с кем у вас будет знакомство, например, да, а потом себя проявит во всей красе. Но здесь для вас подсказка 5. Вот такие события у нас получились. Всем желаю счастья, добра, радости и крепкого всем здоровья. Всем пока!